Второй вопрос. Есть ли профессиональная деформация? Но это, знаете, профессиональный сварочный взгляд. Вот, допустим, едешь в отпуск, какой-нибудь там идешь, ну и там ограждение простейшее, смотришь ограждение. Простой человек смотрит не на само ограждение, а на то, что за этим ограждением, да, находится. А сварщик всегда смотрит, какие там шовчики, как там сварщик сварил. Или там видишь там лестницу, по которой поднимаешься, и сразу обращаешь внимание на сварочные швы, верно? Всегда так бывает. Но это что касается меня. Я как сварщик говорю за себя.